Заунывный ветер гонит стаю туч на край небес, ель надломленная стонет, глухо шепчет темный лес. На ручей, рябой и пестрый, за листком летит листок, и струей сухой и острой набегает холодок. Полумрак на все ложится, налетев со всех сторон, с криком в воздухе кружится стая галок и ворон. Над проезжей таратайкой спущен вверх, перед закрыт, и пошел. Привстав с нагайкой, ямщику жандарм кричит: